Почти 3000 участников, прошедших муниципальный отбор, прибывают в Якутск со всех улусов нашей республики, чтобы принять участие в 5-м юбилейном молодежном форуме «Мусустар-2025». В этом году фестиваль проходит по 12 направлениям, включая более 20 конкурсов, в том числе и совершенно новые, например, «Лента времени». Патриотический конкурс «Лента времени» проходит в 3 этапа. На первом этапе более 1000 участников прошли онлайн-тестирование. Заданием второго этапа было написание эссе на патриотическую тему. И в итоге в третий заключительный этап прошли 15 участников. И сегодня финалисты будут соревноваться друг с другом в 3 категориях – школьники, студенты и молодые специалисты. В эфире национального телевидения патриотический конкурс «Лента времени». В ней принимают 15 финалистов из разных муниципальных образований нашей республики в рамках молодежного фестиваля «Мусустар-2025» в направлении перспектива в Познании. И прежде чем приступить к третьему заключительному этапу, позвольте представить вам жюри, которое будет оценивать наших участников и которое будет подводить итоги нашей викторины. Позвольте представить вам Николая Захарова, организатора конкурса «Лента времени», преподавателя колледжа инфраструктурных технологий СВФУ, председателя Молодежного совета Федерации профсоюзов Республики Саха-Якутия. Николай, добрый день. Добрый день. Слово. Приветствую всех участников. Перспектива в Познании, наш трек, в этом году уже работает 3-й раз. В этом году тема у нас 80-летие Победы и в честь года защитника Отечества в Республике Саха-Якутия. Как вы уже сказали, у нас сегодня 3-й этап. До этого у нас 1-й этап проходили более 1000 участников, и вы, получается, лучшие 15 человек. Желаем вам удачи, и пусть победит сильнейший. Спасибо, Николай. Ну что ж, давайте поприветствуем наших игроков, первых смельчаков, первых конкурсантов 3-го заключительного этапа патриотического конкурса «Лента времени». Категория «Школьники». Халинбекова Равгана, Хандыкская средняя школа, Тампонский район. Здравствуйте, я ученица 10 класса. И я хочу успеть все. После 9 класса я поступила в Санкт-Петербургский колледж на заочное отделение по специальности юриспруденция. Совмещая школу и колледж, активно развиваю свои знания. Спасибо. Васильева Наиля, Оленёкская средняя школа имени Николаева, Оленёкский район. Добрый день, я ученица 11 класса. Я многократный победитель и призер международных и республиканских научно-практических конференций. Участвую в Мусустар и думаю, он откроет для меня новые возможности, познакомить с новыми людьми, у которых схожий со мной интерес. И все-таки это обмен и знаниями и опытом. Спасибо, Наиля. Старостина Аэлита, Чурапчинская средняя школа имени Новгородова, Чурапчинский район. Всем привет! Я учусь в 11 классе, являюсь активистом школы, а также своего улуса. В свободное время занимаюсь волонтерством, а также воспитанница военно-патриотического клуба «Беркут», награждена юноармейской медалью имени Феликса Александровича Поморцева и знаком юноармейской доблести 3-й степени. Спасибо. Канашова Алина, Арыталонская общеобразовательная школа, Тампонский район. Всем привет, я из села Арыталон, я учусь в 9 классе, школа имени Анастасии Савицын-Сремядиковой. Первая женственная писательница народа Саха. Я занимаюсь спортом волейбол, стрельба из лука и шашки. У меня есть старший брат и два младших. Мама и папа работают в школе. И мы с бабушкой делаем обереги. Любим ходить на рыбалку. Спасибо. И Алчонова Эвелина, Солнечнинская средняя школа, Усть-Майский район. Всем привет! Я ученица 11 класса, активистка движения первых, член отряда юнармии. После окончания школы я думаю поступить на юридический факультет и стать прокурором, так как считаю эту профессию благородной.
Помимо этого, я творческий человек. В свободное время я люблю рисовать. И Мусу Стар для меня — это возможность показать свои способности и таланты. Спасибо, девушки. И прежде чем приступить к вопросам, которые последуют в нашей викторине, я предлагаю вам вытянуть жребий, чтобы определить, кто из вас стартует, начнет отвечать на вопросы первый, кто второй, кто третий и так далее. Пожалуйста, подходите ко мне. На столе вы сейчас видите карточки, карточки перевернутые, и на них указаны цифры. Именно в таком порядке вы будете отвечать на вопросы. Давайте, последовательно. Да, Равгана первая вытягивает карточку любую. Так, это какой вопрос? Цифра 4. Спасибо, пока держите у себя. Так, номер 5. Немножечко запутаем. Не запомнили, да? Дальше, девушки. Цифра номер 2. Угу. Так, у Алины цифра номер 1 и Эвелина номер 3. Пожалуйста, сдайте свои карточки мне обратно, запомнили свои номера и встаньте в том порядке, в котором вы вытянули цифры. Именно такой последовательности я сейчас буду задавать вам вопросы. Пожалуйста, запомните, кто идет друг за другом, кто каким образом будет отвечать на вопросы. Ну а правила нашей викторины очень просты. В финале конкурса будут заданы 64 вопроса из разных категорий: политика, спорт, культура, наука и образование, промышленность, язык и национальный код и национальные герои. Ваша задача ответить на эти вопросы максимально быстро, но у вас есть возможность, конечно же, подумать. Если вы не знаете ответ на вопрос, просто говорите «пас». И кто заработает больше очков в этой викторине, в этом раунде, тот и выиграл. Достаточно все просто. Итак, вопросы. Какое политическое событие произошло 12 июня 1991 года? Пас. Так, следующий вопрос. Сколько алмазов изображено на гербе Республики Саха-Якутия? 7. Верно. Назовите год учреждения поста президента Республики Саха-Якутия. Пас. Пас, вы сказали, да? Это 91 год. Назовите орден Республики Саха-Якутия. Равгана. Сейчас. Пас. Так, это полярная звезда. И пятый вопрос. Как называется парламент Республики Саха-Якутия? Республиканский. Ну, это Илтумен. А, Далее вопросы. Назовите имя исполняющего обязанности министра по делам молодежи и социальным коммуникациям нашей республики. Пас. Пас, вы сказали, да? Так, это Игорь Иосиф Васильевич Юргин. Далее. Сколько составляет прожиточный минимум в Якутии для трудоспособного населения в этом году, в 2025 году? 26 тысяч. 29 тысяч. Это неверный ответ. Назовите крупнейшую общественную организацию Якутии. Пас. Это Федерация профсоюзов Якутии. Следующий вопрос. Сколько было президентов и глав Республики Саха-Якутия? Президентов, по-моему, было 3, а глав 5. 4. Ответ таков. Назовите цвета флага Республики Саха-Якутия. Синий, голубой, белый, красный и зеленый. Верно, да. Красный, белый, синий, зеленый. Далее вопрос. Как называется якутский вид спорта, где перетягивают палку? Масс-рестлинг. Все верно, масс-рестлинг, конечно. Следующий вопрос. Какой вид спорта считается самым древним в мире? Борьба. Так, это правильный ответ. Назовите имя российской пловчихи-паралимпийца, серебряного призера летних паралимпийских игр, чемпионата мира и Европы, заслуженного мастера спорта России.
Пас. Пас? Это Анастасия Диадорова. Какой спорт самый популярный в Якутии по количеству зрителей? Борьба. Абсолютно верно. Борьба. Какой самый популярный турнир в Якутии? На кубок этого Дмитрия, не знаю фамилию. Когда отвечали про кубок, да. Но на самом деле игры Дыгына проходят обычно во время Исеха. Следующий вопрос. Где проходит 12-я спартакиада игры Манчары? Где пройдет? В каком улусе? Пас. В Татинском улусе. Следующий вопрос. Первый олимпийский чемпион из Якутии. Павел Пеникин. Роман Дмитриев. Он стал раньше. Какой спорт самый мокрый? Плавание. Абсолютно верно. Конечно, плавание. Какой спортсмен бегает быстрее всех, но никогда не выигрывает? Шуточный вопрос. Пас. Это судья в футболе. Где спортсмены соревнуются, но не двигаются? На табло этого, когда они сколько очков выигрывают. Ну, это шуточный тоже вопрос с подвохом. Это шашки и шахматы. Далее, где можно ударить соперника и не получить наказание? Бокс. Абсолютно верно, это бокс, конечно. Какой спортсмен всегда бежит назад? Тоже серьезно к этому вопросу не надо относиться. Пас. Это вратарь. Пятикратный чемпион игр Дыгына. Серьезный вопрос. Пас. Егор Филиппов. Как называется якутская борьба? Хапсагай. Абсолютно верно. Какой современный культурный феномен Якутии получил название Сахавуд и активно развивается с 2010-х годов? Пас. Пас – это якутский кинематограф. Следующий вопрос. Как называется традиционная якутская религия? Гэр. Я не услышала? Гэр. Нет, это Ар-Аи. Автор знаменитого произведения «Сон шамана». Аюнский. Абсолютно верно, Аюнский. Символ богатства нашего региона. Бриллианты. Алмазы, бриллианты, абсолютно верно. Какое блюдо якуты всегда едят холодным? Сейчас. Кумыс? Нет. Кумыс холодным? Строганину, конечно же, мы едим холодную. И как называется традиционное якутское жилище? Балаган. Абсолютно верно, балаган. Далее. За что более 15 тысяч человек попали в книгу рекордов Гиннесса? Алина, вопрос вам. Пас. Я не услышала? Пас. Пас, вы сказали, да? За самый массовый хоровод, слухай. Как зовут ведущего телепередачи «Ума палата»? Пас. Если вы знаете такую передачу, его зовут Дмитрий Жирков. Интересный вопрос. Как зовут бабушку из якутской сказки, у которой сыновей зовут глаза-глаза, нос-нос, уши-уши? Это на якутский надо перевести. Пас. Тал-тал зовут бабушку. Так, и как называется сказка по-якутски? Как будет сказка по-якутски? Рогана, может быть, вы знаете якутский язык? Пас. Астория. Так, и вопрос еще. Как называется якутский триллер 23-го года, который был удален с онлайн-платформ по требованию Роскомнадзора? Какой-то хаос там был. Название нужно дать. Страшный хаос. А, нет. Дом. Ну, вы правильно думаете, но надо дать название. Я забыла. Называется «Айта». Это как бы фильм расследования. Так, Алина, вас просят отвечать чуть погромче. Вопрос вам теперь звучит. Кто является на данный момент самым популярным блогером в Якутии?
блогером-миллионником. Архан. Ну, Эрхан бы порадовался, но нет. «Панда Саха». Самый кассовый якутский фильм, получивший по сборам 51 миллион рублей. Триумф. Карина. Следующий вопрос. Как называется якутское лохнесское чудовище? Пас. Лабынкырский черт. У нас же есть озеро Лабынкыр. Вот там он и живет. Равгана, с чем ассоциируется холод в Якутии по народным поверьям? Бык холода. Бык холодно? Бык. Да, абсолютно верно. Так, еще вопрос. В 2025 году отмечается 125-летие якутской письменности. Назовите первое произведение якутской литературы. Сон шамана. Нет, это «Благословение Байная». Так, Алина, вам вопрос. Какой аланхо переведено на русский, французский и английский языки? Пас. Ну, на самом деле все просто. Нюргун Ботур переведено на эти языки. Следующий вопрос. Назовите сына народа Саха, ученого-полиглота, который знал свыше 10 иностранных языков. Он основатель якутского алфавита. Семен Андреевич Новгородов. Я не услышала? Семен Андреевич Новгородов. Абсолютно верно. Так, следующий вопрос. К какой группе языков относятся эвенкский и эвенкийский языки? Тюркский. Нет. К северной или тунгусо-маньчжурской группе языков он относится. В каком году был выпущен первый якутский букварь? В 2000-м? Нет, намного раньше. В 1917 году. Профессия, которая возникла в Якутии. Эти люди вырезают лед под днищем кораблей, чтобы сделать ремонт или заменить винт. Пас. Это выморщик. Сколько раз было установлено рекордов Гиннесса на Эсэхи Туймада? Пас. Пас. Алина, вы погромче, пожалуйста, отвечайте. Вас плохо слышно. 4 раза было поставлено рекордов Гиннесса. Следующий вопрос. Что готовят в любой непонятной ситуации якутяне? Оладьи. Оладьи, конечно. Хороший вопрос. Так, и следующий. Основатель городов Алекминск и Чита. Пас. Это имя вы точно слышали, потому что он основал и наш город. Это Петр Бекетов. Следующий вопрос. Сколько национальных парков в Якутии? 2. 2, абсолютно верно. Назовите единственного представителя семейства кошачьих, который существует на территории Якутии. Сибирский. Нет, это рысь. Следующий вопрос. Сколько коренных малочисленных народов Севера проживает в Якутии? Алина, для вас. 20. 4. 5. Малочисленных народов Севера в Якутии проживает 5. Сколько часовых поясов в Якутии всего существует? 24. Часовых поясов 23. 6. А на территории России 11, запомните. Назовите якутский струнно-смычковый инструмент, также именуемый как якутская скрипка. Пас. Крымпа. Назовите самый северный город Якутии. Равгана, для вас вопрос. Якутск? Это? Город северный, Верхоянск. Верхоянск – это город. Сколько букв в якутском алфавите? 40. Абсолютно верно, 40, да. Так, еще раз пятерка у нас. Алина, для вас вопрос. Сколько в Якутии муниципальных образований, включая городские округи? Пас. 36, пардон, 36. Далее. На основе какого алфавита построен современный якутский язык? Латинский. Кириллица. Следующий. Назовите автора образовательной концепции «5 китов образования». Это имя вы точно слышали. Пас. Это Михаил Ефимович Николаев.
Сколько зубов у мамонта Равгана? 40. 4. Всего 4 зуба. Далее. Какой улус Якутии подарил сразу 3 народных учителей? Алексеев, Долгунов, Потапов. Татинский. Верхневилюйский. Алина, назовите первого академика Российской академии наук из народа Саха. Пас. Это Владимир Петрович Ларионов. Назовите имя действующего министра образования и науки нашей республики. Имя, фамилия. Или хотя бы фамилия. Пас. Это Нургун Афанасьевна Соколова. Какой университет в Якутии готовит специалистов в области современного искусства, кино и дизайна? СВФУ. Это Арктический государственный институт культуры и искусств. Так, Равгана, для вас вопрос. Как называется научная дисциплина, область гуманитарного знания, занимающаяся изучением природы, населения, хозяйства, истории и культуры какой-либо территории, края или объекта? Какое общее название вам нужно дать? Пас. Краеведение. И последний вопрос в этой викторине. При каком градусе без ветра наступает актированный день в Якутии для 11-классников? У меня в районе от минус 52. В Так, Якутске, наверное, от минус 48. давайте мы засчитаем этот ответ как правильный, потому что в Якутске это минус 50 для 11-классников. Что ж, огромное спасибо, девушки, за ваши ответы, но вопросы у нас закончились и время истекло. И наше компетентное жюри сейчас будет подводить итоги, кто же из вас набрал самое максимальное количество баллов, а мы будем переходить к другой категории. В эфире национального телевидения молодежный патриотический конкурс «Лента времени». В ней принимают 15 финалистов из разных муниципальных образований нашей республики в рамках молодежного фестиваля «Мусустар-2025» в направлении «Перспектива в Познании». Спешу поприветствовать вторых конкурсантов третьего заключительного этапа категория «Студенты». Итак, перед нами Никулин Эрхан, Якутский технический техникум сервиса Якутск. Меня зовут Никулин Эрхан. Я студент первого курса ЕТТС. Учусь на технолога общего питания. Мои любимые предметы — это химия, физика и информатика. Увлекаюсь видеоиграми и кодингом. Спасибо, Эрхан. Следующий наш участник Николаев Сергей, Верхневилюйский техникум. Вилюйский район. Здравствуйте, меня зовут Николай Сергей, студент третьего курса Верхневилюйского техникума, группы лесное лесопарковое хозяйство. Я увлекаюсь спортом, волонтерством и историей. Фестиваль Мусустар. Почему фестиваль Мусустар? Потому что опыта и знания, и познакомиться с новыми людьми и стать частью большого культурного движения. Спасибо, Сергей. Кириллина Сардана, Намский педагогический колледж имени Винокурова, Намский район. Я студентка из Намского педколледжа, обучаюсь в специальности учитель изобразительного искусства и черчения. В этом году выпускаюсь, а также я люблю заниматься рисованием и чтением книги. Спасибо. Катанова Айлана, Чурапчинский государственный институт физической культуры и спорта, Чурапчинский район. Всем привет! Я учусь на 4-м курсе по направлению БЖД «Безопасность жизнедеятельности». Также работаю учителем АБЗР в Амгинской школе имени Романа Иннокентьевича Константинова. В свободное время я занимаюсь волонтерством и занимаюсь с детьми. Также я родом из Вилюйского улуса, село Кыргыдай. Всем финалистам желаю удачи
и победы. И пусть победит сильнейший, да, Пусть как говорится. победит Спасибо, сильнейший. Илана. И последняя наша участница в этой пятерке Васильева Нарыя, Верхневилюйский техникум, Верхневилюйский район. Здравствуйте, меня зовут Василия Нария. Я учусь в Верхневилюйском техникуме, группа правоохранительная деятельность. Я занимаюсь спортом и активно участвую в соревнованиях. Спасибо, Нарыя. И прежде чем приступить к вопросам, я так же, как и школьников, прошу подойти ко мне поближе, к этой стойке, и вытянуть жребий. Вы вытягиваете листочки, на обратной стороне указаны цифры, под какой цифрой вы будете отвечать на вопросы. Так, Эрхан у нас номер 4, Нарыя у нас номер 1. Так, ага, Сардана номер 5. Айлана у нас номер какой? Номер 3. И Сергей номер 2. Запомнили свои цифры, сдаем обратно мне карточки и вставайте за трибуну именно в таком порядке, как вы вытянули эти цифры. Итак, ну и правила для вас так же просты, как и для школьников. На сей раз я буду задавать вам вопросы по истории Великой Отечественной войны. Их всего 60. Вопросы подготовили организаторы патриотического конкурса «Лента времени». И ваша задача ответить на них в максимально короткое время. Ну, у вас, конечно же, есть возможность подумать, кто заработает больше очков, тот молодец, тот выиграл. Итак, мы начинаем. Так, первый вопрос. Когда началась Великая Отечественная война? В 1941 году. Дату, может быть, вы помните, Нарыя? Сезон. 12 июля. В июне это было, 22 июня 1941 года, но год вы указали верно, конечно же. Следующий вопрос. Кто был верховным главнокомандующим СССР во время Великой Отечественной войны? Сталин. Сталин, да, все абсолютно верно, Сергей. Следующий вопрос. Какое событие считается началом коренного перелома в войне? Пас. Это Сталинградская битва. Эрхан, вопрос для вас. Сколько дней длилась блокада Ленинграда? Хотя бы пример. 400? Нет, 872 дня. Так, и последний вопрос в этой пятерке. Кто водрузил знамя победы на Рейхстагом? Я не знаю. Это Михаил Егоров и Мелитон Кантария. Запомните, пожалуйста, эти имена. Следующая пятерка. Нарыя, с вас опять начинаем. Как называлась операция по освобождению Белоруссии в 1944 году? Тут нужно название дать. Пас. Операция «Багратион». Кто был главнокомандующим немецкими войсками на Восточном фронте? Сергей, может быть, вы знаете. Гитлер. На Восточном фронте главнокомандующим был фельдмаршал Вильгельм Кейтель. Какое сражение стало крупнейшим танковым сражением в истории? Айлана? Пас. Это Курская битва. В каком году она была? Может быть, знаете? В 43-м, да? 43-й год. Но вы не назвали, к сожалению. Так, Эрхан, вам вопрос. Как назывался план нападения Германии на СССР? Пас. План Барбаросса. Запомните, пожалуйста. Кто написал стихотворение «Жди меня»? Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Пас. Это Константин Симонов. Нарыя, снова пятерку открываем. Какой город выдержал 900-дневную блокаду? Пас. Ну, этот вопрос я уже задавала же. Это Санкт-Петербург сейчас называется, а тогда он назывался Ленинград. Сергей, кто был самым молодым героем Советского Союза?
Валя котик, ему было всего 14 лет. Так, Айлана, как называлась операция по освобождению Крыма в 1944 году? Пас. Это Крымская операция, все просто. Эрхан, кто был командующим советскими войсками в битве за Берлин? Пас. Жуков. Георгий Жуков. Какой город был освобожден 6 ноября 1943 года? Может, Ленинград? Нет, это Киев. Так, Нария, опять открываем пятерку вопросов. Сколько дней длилась Великая Отечественная война? Именно дней, хотя бы примерно. 40. Я не услышала, Нария. 40. Нет, конечно, 1418 дней. Сергей, кто был первым трижды героем Советского Союза? Жуков, да? Жуков. Александр Покрышкин. Его именем назван аэропорт в Новосибирске. Так, Айлана, как называлась операция по освобождению Сталинграда? Пас. Операция «Уран». Эрхан, кто был главным конструктором танка Т-34? Пас. Так, это Михаил Кошкин. Сардана, какой город стал символом сопротивления в 1941 году? Про этот город снимали кино. Брестская крепость. Абсолютно верно. Так, Нария, снова открываем пятерку вопросов. Кто был командующим партизанским движением в Белоруссии? Пас. Это Пантелеймон Пономаренко. Сергей, какой день считается Днем Победы? Вопрос очень легкий. 9 мая. И год? 1945 году. Конечно, абсолютно верно. Так, Айлана, кто был автором песни «Священная война»? Пас. Это Александр Александров. Музыку написал, а слова Василий Лебедев-Кумач. Как называлась операция по освобождению Варшавы, Архан? Может быть, вы знаете. Нет. Висло-Одерская операция. Сардана, кто был первым женщиной-героем Советского Союза? Пас. Зоя Космодемьянская. Пожалуйста, ребята, отвечайте громче, чтобы я слышала. Нария, открываем пятерку вопросов. Какой город был освобожден 27 января 1944 года? Этот город мы уже называли сейчас. сегодня. Санкт-Петербург. Санкт-Петербург. Абсолютно верно. Тогда он назывался Нария. По-другому. Ленинград назывался. Кто был командующим советскими войсками в битве за Москву? Сергей. Это имя мы уже сегодня называли. Жуков. Абсолютно верно. Это Георгий Жуков. Айлана, как называлась операция по освобождению Одессы? Тут очень легко все. Одесская операция. Кто был главным конструктором самолета Ил-2? Эрхан, вам вопросы достаются именно такие. Про конструкторов? Да, иронично. Но вы не знаете, да? Да. Сергей Илюшин. Сардана, какой город был освобожден 2 февраля 1943 года? Этот город мы сегодня тоже называли. Москва. Нет, Сталинград. Нария, вопрос для вас. Кто был командующим советскими войсками в битве за Курск? Пас. Я не услышала. Пас. Это Константин Рокоссовский. Сергей, как называлась операция по освобождению Праги?
Пас. Ну, я говорила, да, еще Айлане, все просто. На самом деле пражская операция. Так, Айлана, кто был автором романа «Война и мир»? Про войну, про мир. Пас. Лев Толстой. 4 тома. Проходили, наверное. Так, какой город был освобожден 9 апреля 1945 года? Эрхан, вопрос для вас. Допустим, Ленинград. Это Кёнигсберг, нынче Калининград. Сардана. Как называлась операция по освобождению Севастополя? Наверное, тоже, да, Севастопольская операция. Ну, вы правильно думали, но на самом деле Крымская операция, ну, на верном пути вы были, да. Так, на Рыя снова открываем 5 вопросов. Кто был главным конструктором реактивной установки «Катюша»? Пас. Это Андрей Костиков. Сергей, какой город был освобожден 13 июля 1944 года? Ленинград. Это Вильнюс. Кто был командующим советскими войсками в битве за Днепр? Айлана. Жуков. Это Иван Конев. Эрхан, как называлась операция по освобождению Будапешта? Будапештской. Операция, абсолютно верно. Так, кто был автором поэмы Василий Теркин? Сардана, вопрос для вас. Пас. Это Александр Твардовский. Следующий вопрос. Какой город был освобожден 28 октября 1944 года? Нария. Пас. Вы сказали пас, да? Это Белград. Сергей, кто был командующим советскими войсками в битве за Вену? Пас. Федор Толбухин. Айлана, как называлась операция по освобождению Вены? Венская операция. Конечно, Венская операция, абсолютно верно. Эрхан, и опять вопрос про конструктором вам. Ой, да боже. Кто был главным конструктором самолета? Пас сразу. А? Сразу пас. Семен Лавочкин. Запомните эти имена. И Сардана, какой город был освобожден 3 мая 1945 года? 3 мая 1945 года. Москва, да? Я не услышала? Москва. Нет, это Берлин. Так, на Рыя открываем новую 5 вопросов. Кто был командующим советскими войсками в битве за Прагу? Пас. Иван Конев. Это вопрос на внимательность, этот вопрос уже был. Как называлась операция по освобождению Берлина? Берлинская операция. Не услышала? Берлинская операция. Да, и вы абсолютно правы, вы заработали очко. Так, Айлана, кто был автором песни «День Победы»? Вам не так повезло сейчас. Пас. Давид Тухманов музыку написал, и Владимир Харитонов написал слова. Эрхан, какой город был освобожден 4 ноября 1944 года? Уже почти конец войны. Почти конец войны? 4 ноября 1944 года. Ага. Боюсь сказать, ну, может, Ленинград снова. Кишинев. Кто был командующим советскими войсками в битве за Будапешт? Сардана, для вас вопрос. Конев, да?
может быть. Не услышала? Конев. Это Родион Малиновский. Это имя еще не звучало в нашей викторине. Нария, как называлась операция по освобождению Киева? Киевский. Громче говорите, пожалуйста. Киевские операции. Киевская наступательная операция. Вы заработали очко, да, абсолютно верно. Сергей, кто был главным конструктором танка ИС-2? Пас. Жозеф Котин. Какой город был освобожден 16 апреля 1945 года, Илана? Курск. Курск. Это уже не Россия, это уже Вена. Так, и кто был командующим советскими войсками в битве за Севастополь? Эрхан, для вас вопрос. Пас. Так, это Филипп Октябрьский. И последний вопрос для Сарданы. Как называлась операция по освобождению Минска? Минская операция, да. А вот и нет, это операция «Багратион». На этом наши вопросы закончились, ваше время истекло. Вопросы действительно были сложные, специфические для знатоков истории Великой Отечественной войны. Я напоминаю, что все эти вопросы с любовью составили организаторы патриотического конкурса «Лента времени». Ну а сейчас, дорогие друзья, мы приступаем к нашей последней, третьей категории «Молодые специалисты». А мы продолжаем наш прямой эфир, викторину молодежного патриотического конкурса «Лента времени», который проходит в рамках молодежного фестиваля МОСУСТАР-2025 в направлении перспективы. И сейчас у нас на очереди третья категория патриотического конкурса «Молодые специалисты». Итак, я рада представить вам Семенова Олеся, Хаирская средняя школа имени Барабановского, Устьянский район. Добрый день. Я работаю учителем русского языка и литературы Хаирской школы, село Хаир. Участие в данном конкурсе дает мне возможность проявить себя, и, конечно же, это бесценный опыт. Спасибо, Олеся. Андросова Нюргуяна, Чапандинская средняя школа имени Алексеева, Нюрбинский район. Добрый день всем. Я учитель математики Чапандинской средней общеобразовательной школы села Чапанда. Я также являюсь мамой 3 замечательных деток. И также у нас в школе есть команда проектировщиков. И в данное время мы участвуем в конкурсе «Инносферы 2025». Об участии в МУСУСТАРе я хотела участвовать заранее. И вот одна из моих желаний сбылась. Я вас поздравляю. А следующая на очереди у нас Лунева Ирина, Центр внешкольной работы, Усьмайский район. Я работаю педагогом-организатором, также являюсь наставником хранителя истории по движению первым. На МУСУСТАРе решила поучаствовать, чтобы проверить свои знания. Спасибо, Ирина. Хазеева Виктория, первая Жемконская основная санаторная школа-интернат, Хангаласский район. Добрый день. Школу, к сожалению, назвали неверно. Я советник директора по воспитанию и взаимодействию с детскими общественными объединениями Покровской школы номер 2 имени Зои Ивановны Ксенофонтовой. Также являюсь куратором первичного отделения движения первых. С ребятами реализуем различные проекты, участвуем. И почему же я здесь? Потому что, как говорится, лучший пример – это личный пример. Поэтому я стараюсь везде участвовать, чтобы быть примером своим ученикам, чтобы они не боялись пробовать что-то новое. И вот поэтому я на МУСУСТАРе. Спасибо, Виктория. И Трофимова Саргылана, Улахан-Кёльская общеобразовательная школа имени Макарова, Чурапчинский район. Добрый день. Я работаю учителем в Улахан-Кёльской основной общеобразовательной школе имени Афанасия Акимовича Макарова. Я участвую в этом году в МУСУСТАР, потому что для меня это новый опыт, новые знакомства, перспектива и, конечно, море эмоций. Спасибо, девушки, за ваше приветствие. Сейчас я хочу вас пригласить к моему столику и вытянуть жребий, чтобы определить, кто из вас будет отвечать первый, кто второй, кто третий. Вы вытягиваете карточку, на обратной стороне цифры, и она укажет, в каком порядке вы будете отвечать. У нас Ирина под номером 5, Виктория под номером 3,
Миргуяна под номером 2. Так, номер 1. И Олеся под номером 4. Пожалуйста, карточки сдавайте на место и вставайте в том порядке, в каком вы вытянули свои цифры. А я, между тем, объясню вам правила нашей викторины. Правила достаточно простые. Я задаю вам вопросы. Их будет в количестве 60 штук. Все они из истории Великой Отечественной войны и Второй мировой войны. Все вопросы с любовью составили организаторы патриотического конкурса «Лента времени». И ваша задача в течение короткого времени ответить на них. Но, конечно, у вас есть возможность подумать, кто заработает больше очков, тот и выиграл в нашей викторине в третьем заключительном этапе конкурса «Лента времени». Итак, мы начинаем. Когда Советский Союз стал участником в мировой войне? Пас. Так, пас. Это в сентябре 1939 года случилось. Второй вопрос. Укажите кодовое название плана германского командования, разработанного для взятия Москвы. План Барбаросса. План назывался «Тайфун». Виктория, сколько дней героически сражался гарнизон Брестской крепости? 45. 30 дней. Как назывался план немецкого военного вторжения на территорию СССР, утвержденный в 1940 году? План Барбаросса. Абсолютно верно. Так, Ирина, назовите высший орган государственной власти в годы Великой Отечественной войны. Пас. Это Государственный комитет обороны. Следующий вопрос. Какой город был выбран советским руководством в качестве столицы в случае сдачи Москвы немецким войскам? Ленинград. А вот и нет, это Куйбышев, нынче называется Самара. Назовите немецкого лидера во время Великой Отечественной войны. Гитлер. Конечно. Вопрос следующий. Какой праздник отмечают петербуржцы 27 января? День полного освобождения Ленинграда, снятия блокады. Абсолютно верно, Виктория. Как называлась операция по форсированию Днепра? Пас. Битва за Днепр. Ирина, какой город называли воротами Кавказа? Пас. Ростов-на-Дону. Как звали летчика, совершившего первый таран в небе? Пас. Пас вы сказали, да? Виктор Талалихин. Какой лозунг был популярен в годы войны? Пас. Все для фронта, все для победы. Сколько длилась блокада Ленинграда? 872 дня. Абсолютно верно. Какая прекрасная память, Виктория. Какой праздник отмечают 9 мая? День Победы. Конечно, абсолютно верно. Кто был главнокомандующим советскими войсками в годы войны? Пас. Это Сталин. Как называлась операция по освобождению Москвы в 1941 году? Пас. Московская наступательная операция. Сколько советских городов получили звание «Город-герой»? 4 города, да? Нет, их намного больше, 13. Какой цветок стал символом памяти о войне, Виктория? Гвоздика. Абсолютно верно, гвоздика. Где состоялось самое крупное в истории Второй мировой войны танковое сражение? Олеся? Курск. Под Прохоровкой в ходе Курской битвы. Да, я думаю, что за правильный ответ мы можем посчитать. Так, следующий вопрос. Какой героический подвиг совершил летчик Николай Гастелло, Ирина? Сбил вражеский самолет. Огненный таран направил горящий самолет в колонну вражеских автомашин и танков. Когда началась Великая Отечественная война? В 1941 году. А дата? 22 июня. Абсолютно верно. Какой город первым получил звание «Город-герой»? Миргуяна? Пас. Это Ленинград, ныне Санкт-Петербург.
Какой советский танк стал символом войны? Т-34. Абсолютно верно. Какой город защищали в битве, которая длилась с июля 42 по февраль 43 года? Ленинград. Сталинград. Какой самолет называли летающим танком? Ил-92. Ил-2. Штурмовик. Как называлась линия укреплений вокруг Ленинграда? Блокада. Ленинградский оборонительный рубеж. Какой город был столицей СССР во время войны? Гургена. Москва. Конечно, Москва. Как звали женщину-снайпера, которая уничтожила более 300 врагов? Пас. Людмила Павличенко, фильм про нее еще снимали. Какой цвет знаменовал победу в Берлине, Олеся? Красный. Красный, абсолютно верно, знамя победы. Как называлась операция по взятию Берлина? Ирина? Пас. Берлинская наступательная операция. Сколько стран входило в антигитлеровскую коалицию? 11. Более 50. Какой день называют Днем защитника Отечества? 23 февраля. Конечно, конечно. Как назывался немецкий танк, соперник Т-34? Тигр. Тигр, абсолютно верно. Какой город был важнейшим морским портом на Черном море во время войны, Олеся? Пас. Это Одесса. Ирина, как звали мальчика, ставшего символом пионеров-героев? Валя Котик. Володя Дубинин. Так, Сардана, как называлась дорога, по которой везли продукты в блокадный Ленинград? Пас. Это дорога жизни. Какой орден вручали за боевые заслуги? Иргуяна? Орден славы, может? Орден славы, да, абсолютно верно. Какой город был центром танкового сражения в 1943 году? Сталинград. Курск. Так, Олеся, план советского контрнаступления под Сталинградом назывался? Битва за Сталинград. Назывался Уран. Ирина, как называлась немецкая армия, напавшая на СССР? Пас. Вермахт. Сарглана, какой советский полководец руководил Сталинградской битвой? Пас. Это Георгий Жуков. Посчитайте, сколько лет длилась Великая Отечественная война. 4. 4. Конечно, 4. Как называлась первая крупная победа русской армии, Красной армии зимой 1941 года? Виктория. Московская, может быть. Ну, вы на правильном пути, но называлась она «Битва за Москву». Олеся, какой город называли городом воинской славы за оборону 1942 года? Москва. Севастополь. Ирина, какое оружие называли «Катюша»? Пулемет. Это реактивная артиллерия. Сарглана, какой день считается окончанием войны в Европе? Пас. 8 мая, не 9, а 8 мая 1945 года. Далее, как называлась операция по освобождению Белоруссии в 1944 году? Пас. Операция «Багратион». Какой город был полностью разрушен, но не сдался врагу? Ленинград. Сталинград.
Как звали собаку, которая помогала искать мины во время войны, Алися? Пас. Джульбарс. Какой советский фильм о войне получил Оскар, Ирина? Пас. «Летят журавли». Как назывался фронт, где воевали партизаны? Саргалана? Пас. Его называли Народный фронт или тыл врага. Как называлась медаль за оборону Москвы? Медаль. Медаль за мужество? Нет. Тут все очень просто. Она так и называлась «За оборону Москвы». Сколько человек получили звание Героя Советского Союза за войну? Примерно хотя бы. Виктория. 22. 22 человека? Более 11 600 человек. Какой цвет у георгиевской ленты символа победы, Олеся? Черный и оранжевый. Абсолютно верно. Ирина, как называлась радиостанция, вещавшая во время войны? Это последний вопрос. Пас. Радиостанция называлась «Радио Москвы». На этом вопросы у меня закончились. Ваше время истекло. Вопросы действительно были очень сложными, специфическими, как я говорю. Они составлены организаторами конкурса «Лента времени». Сейчас мы уходим на короткую рекламу, в течение которой подведем итоги и дальше будем приглашать вас и озвучивать имена победителей. Ну что ж, на этом гонка завершилась. Пора подводить итоги и награждать победителей. Напомню, что будет выявлена тройка чемпионов сегодняшней викторины. Один человек с каждой категории. Всего категорий было 3. Школьники, студенты и молодые специалисты. 3 финалиста получат денежный приз в размере 20 тысяч рублей. И я рада передать слово членам жюри, которые уже подвели итоги и спешат озвучить имена тех, кто набрал наибольшее количество очков, а значит победителей. Николай Захаров, организатор конкурса «Лента времени», преподаватель колледжа инфраструктурных технологий СВФУ, председатель Молодежного совета Федерации профсоюзов Республики Саха-Якутия. Николай, вам слово. Спасибо вам. Сразу приступаем к оглашению результатов. И в категории «Школьники» побеждает Старостина Айлита. Поздравляем. Ваш сертификат. Следующая категория у нас студенты. И первое место занимает Николаев Сергей, Вилюйский улус. Поздравляем. Спасибо. И категория специалисты. Первое место занимает Хазеева Виктория, Хангаласский район. Поздравляем с победой. Спасибо. И уважаемые финалисты, уважаемые участники нашего конкурса, приглашаем вас на итоговое мероприятие, которое будет 21 марта. Программу вам отправим, и там у нас будет тоже торжественная часть, где мы продолжим общение. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо, участники, победители, не уходите, пожалуйста, вы можете поделиться своими эмоциями. Каково это быть победителем сегодняшней викторины? Вопросы были действительно очень сложными. Ну, давайте я начну, да. Хочу поблагодарить, конечно же, наших организаторов за такую возможность. Мне кажется, это было очень интересно, да. Мы немножко освежили свои знания по Великой Отечественной войне, да, слушали ребят, когда выступали. И на самом деле я очень удивлена, потому что я думаю, что моя коллега, вот 4-я девушка, которая была, что именно она стала победителем. Так, по ощущениям, казалось бы. И я очень благодарна, спасибо большое.
Какой этап был наиболее сложен для вас, Виктория? На самом деле, наверное, по эссе я не прошла, но моя коллега, да, с Хангаласского района, она, к сожалению или к счастью, поехала на другой конкурс, улетела, и вот мне предоставилась такая возможность представить наш вуз здесь. И я думаю, что я защитила не только свою честь, но и ее, да, так как она отдала мне свое место, и, конечно же, наш вуз. Хорошо, спасибо, Виктория. А Сергей, вот какой вопрос вам запомнился больше всего из сегодняшней викторины? Ну, во-первых, было волнительно очень, а во-вторых, было очень интересно. Самое интересное это было командира, командующие, на какой планы идут. Было очень сложно это. Ну, бывает. Спасибо, Сергей. Сардана, когда озвучили ваше имя, вы прям так закричали от восторга. Не ожидали, да, что победите? Элита, извините. Так, я вам передам микрофон, чтобы вас телезрители услышали. Пожалуйста, держите. Одним словом, ощущения невероятные. Все. Что ж, огромное спасибо вам за участие в этом конкурсе, в патриотическом и в сегодняшней викторине. Я желаю вам удачи, ни пуха, ни пера. Это состоится буквально уже в эту пятницу, 21 числа. Мы увидимся с вами на фестивале Мусустар 2025. Что ж, дорогие друзья, на этом наша викторина, наш прямой эфир завершен. Я благодарю всех тех, кто принял участие в отборочных турах, кто пришел сегодня на прямой эфир национального телевидения, боролся в финальных заданиях. Наша телевизионная викторина молодежного патриотического конкурса «Лента времени» подошла к концу. Я желаю вам удачи и всего доброго.